Владимир Степанов, рассказ ветерана. Я, ребята, на войне в бой ходил, горел в огне. Мерз в окопах под Москвой, но, как видите, живой. Не имел, ребята, права я замерзнуть на снегу, утонуть на переправах, дом родной отдать врагу. Должен был прийти я к маме, хлеб растить, косить траву. В день победы вместе с вами видит небо синеву. Помнит всех, кто в горький час сам погиб, а землю спас. Я веду сегодня речь, вот о чем, ребята. Надо родину беречь, по-солдатски свято.